Из Грозного я приехал. Вторая Чечня — это статья состав России. Конституции Вы приезжайте в свою Чечню. национальной родине. Что вы к нам в Москву Он же приехали? вам Так Вы захотели. Не ори, оставь живете это в Чечне, будет. а? Какая вам разница? Я здесь 7 лет живу, дальше что? Ну У вы меня приезжай в прописка. Чечню и там, блядь, права качать. Что творишь? Я буду качать права там, где я захочу. Я буду указывать вам, что здесь делать. Вам понятно? Да, понятно, да. Не Видите будешь ли? ничего указывать, Я сейчас понял? указал, я не дал вам просто заехать, клоун. вы меня послушали. А, Домой, я буду уедешь делать ты в всё, свою Чечню, понял? Я буду там, где я Уедешь, хочу. Я будешь там гражданин сидеть. Ирана. Когда вы видели, Сейчас как будешь у меня вы- извинить. Референдум не проводится в состоянии оккупации, он не имеет силы и не считается легитимным, если народ находится под военным давлением. Референдум возможен только тогда, когда нет врага, когда нет захватчика, когда нет оккупационных войск и когда народ сам, свободно, при нейтральных международных наблюдателях решает свою судьбу. В условиях захвата, когда приходят железом и огнем, когда города полностью снесены, села выжжены, а сотни тысяч людей убиты, никакие референдумы не проводятся и не признаются международным правом. Чечня – это суверенное и независимое государство. Эта позиция была четко обозначена Джохаром Дудаевым, и никто не способен отменить это историческое и политическое право чеченцев. Мы прошли через столетия кровопролитных войн, через разрушенные города, через выжженную землю, через цену, заплаченную жизнями за свободу. И это нельзя забывать. Ни один чеченец не имеет права добровольно стать рабом. Добровольное подчинение – это отказ от достоинства и чести, а мы не народ рабов. Чечня будет деоккупирована. Чечня восстановит свою независимость, и в этом нет ни малейшего сомнения. Я не говорю о войне и кровопролитии. Я доверяю нашим старшим, нашим политикам, тем, кто прошел этот путь, тем, кто понимает цену решений и ответственность перед своим народом. Они знают, что делают, и время придет, когда чеченцы политическим или каким-либо другим путем восстановят свою независимость. Это вопрос времени, не сомневайтесь в этом никогда. Каждый чеченец обязан держать это в голове и знать, где бы вы ни находились, в Москве, в Европе, в любой точке мира, и что бы вы ни делали. И запомните, вы можете 1000 лет прожить в России, и через 1000 лет вам скажут: езжай в свою Чечню, и езжай в свой Дагестан, и езжай в свою Ингушетию, и езжай в свою Кабардино-Балкарию. Вам это обязательно скажут, потому что значительная часть этого общества больна шовинизмом, и это неизлечимо. Вы никогда не станете для них своими, вы всегда будете для них чужие. Вы это обязаны помнить и знать, и не давать себя обмануть продажным людям, которые думают только о своем кармане и обогащении. Помните, нельзя перечеркнуть память, свободу нельзя отменить, от этого никогда не отказывается настоящий народ.